Всем привет! Снова с вами Jelly Jam из сервис точки. И у меня на столе снова XGIMI. На этот раз моделька Z8X. Этот аппарат я вам показывал недавно, как разбирать. Но нет именно, а вообще вот эту модель как разбирать. А теперь у меня эта моделька на ремонте. Здесь нам нужно сделать обслуживание, почистить аппарат и поменять DMD чип, потому что картинка здесь, честно скажу, я такого еще никогда не видел на своей практике, чтобы чип был полностью покрыт снегом. Как это выглядит сейчас, я вам покажу. Давайте запустим аппарат. Он включается, работает. К сожалению, картинка засвечена. Да, сейчас нормально не показать, но я вам сфотографирую картинку через телефон. Ну, в принципе, фронт работ понятен. Нужно просто заменить DMD чип и почистить аппарат. Аппарат уже клиент пытался разбирать. Тут есть очень жесткие следы разбора. Шлейф целый, коннекторы все на месте. Очень горячая плата. Буквально поработал всего ничего. Минутки 2-3. Пока криминала не вижу. Вскрыта пломба, то есть все-таки аппарат разбирали. Коннекторы светодиодов и питания, они без защелок, но снимаются очень-очень жестко. Коннекторы двухрядовые и довольно-таки плотно сидят, поэтому вытаскиваем их аккуратно, но с усилием. Паяли гнездо питания. Качество пайки, конечно, жестокое. Но в целом по плате вроде проблем больше не вижу. Надо будет обязательно снять радиаторы и осмотреть и поменять термоинтерфейс, если это будет необходимо. Термопрокладки. И не прижать радиатор должным образом, даже изогнут, я бы сказал. В общем, надо будет осмотреть это все дело. Сейчас надо будет нам добраться до системы охлаждения. Все это вычистить. Доберемся до DMD чипа, он вот здесь находится. И поменяем его. Защитное стекло надо будет потом обязательно протереть. Освобождаем кабель динамиков и поднимаем систему охлаждения светодиодов. Прикольная акустическая система. Здесь у нас два среднечастотника и есть фазоинвертор. Так, как бы вам его показать? Вот фазоинвертор. И по ходу пассивного динамика здесь нет. Здесь акустический кабинет с фазоинвертором. На предыдущих и вообще на других моделях XGIMI колоночки тоже Harman Kardon, но они с пассивными излучателями. Может быть, он есть, конечно, снизу, с той стороны, но что-то я думаю, что вряд ли, потому что фазоинвертор бы отсутствовал. Такая вот интересная новенькая акустическая система у них. Давайте доберемся до пылевого валенка. Насчет шурупов. Здесь не винты применяются, как в других моделях XGIMI, а маленькие тоненькие шурупики. Вентилятор запылен. Ну и я бы не сказал, что здесь прям жестокий пылевой валенок. Вполне возможно, что человек продувал этот проектор периодически.
но DMD чипу это не помогло. Почему? Объясню. Потому что вентилятор охлаждает напрямую вот этот радиатор, который тепловыми трубками охлаждает светодиоды, и немного тепла уходит от системы линз и зеркал, а DMD чип находится в отдалении, и причем закрыт корпусом вот этим вот пластиковым. И здесь особых воздушных потоков практически нет. То есть DMD чип здесь охлаждается уже не напрямую потоком воздуха, например, от вентилятора, да, а конвекционно. То есть тепло как-то распространяется, само как-то, может быть, входит в вентилятор и выходит из этого радиатора, но принудительного охлаждения здесь нет. И этот радиатор маленький, естественно, не справляется с отводом тепла от DMD чипа. Плюс китайцы кладут некачественные термопрокладки на DMD чип, либо же неровно, либо не того размера, либо еще как-нибудь. Это мы сейчас увидим попозже. Я к тому, что в этой модели она среднего размера по отношению к другим. Есть маленькие тоненькие модели, например, Z6 Polare и им подобные, такие плоские. Они вообще, я категорически не рекомендую покупать маленькие проекторы, если вы не знаете, для чего он вам. Для постоянных просмотров маленькие проекторы категорически не рекомендую. Средний проектор то же самое. Система чуть крупнее, чем в маленьких проекторах, но схема охлаждения DMD чипа крайне неудовлетворительная. Соответственно, покупать нужно только крупные модели проекторов, где охлаждение более качественное у всего, и у диодов, и у DMD чипа. Либо же правильно следить за температурным режимом, периодически продувать, в общем соблюдать 10 правил проекторовода, которые я указываю в описании к видео. Пойду все это дело продую, да хотя нет, здесь продувать особо нечего, я тут почищу пылесосом, на улицу уже не пойду. Крыльчатку пойду помою под водой и высушу. Крыльчатку помыл. Все прекрасно теперь выглядит. У этого вентилятора такая идеальная подгонка оси во втулке, что воздух не выходит. И он как будто на воздушной подушке. О, все, вроде вышел. Все, больше не будет задевать. Да, все, вышел воздух. Прикольно. Здесь клеевой слой совсем плохой. Так, давайте посмотрим, как меняется DMD чип. Радиатор держится на двух винтах. И они почему-то очень слабо были закручены. Как будто такое ощущение, что не до конца закручены были. Не теряем пружинки. Вот такого размера радиатор. Но он вообще ни о чем. Вот как тепло от DMD чипа должно переходить по абсолютно некачественной термопрокладке, которая крошится как песок. И еще под вопросом был прижим, потому что винты слишком легко были закручены.
Вот такая система сокета, то есть посадки DMD чипа на шлейф DMD чипа. Так, плохо выходит винт, почему-то застрял, как будто не по резьбе. Конкретно застрял винт. Прикольно. Чувствую, не получится у меня его выкрутить. Закрутили китайцы не по резьбе. Прикольно. Молодцы. Есть. Фу, паразиты. Ну точно он не по резьбе пошел. И врезали как получилось. Жесть. Так, освободили мы шлейф DMD чипа. Теперь аккуратненько снимаем планку металлическую. Вот здесь по периметру двухсторонний скотч вспененный, который позволяет не попадать пыли внутрь системы. И он сейчас не дает нормально снять эту металлическую планку. Аккуратненько отклеиваем вместе со снятием шлейфа. Вот так с внутренней стороны выглядит шлейф. Так, надо масло смыть. Это масло я подливал, чтобы винтик выкрутить. Вот у нас переходная контактная площадка. Вот сокет. Все чистенько, все культурненько, все контакты целые. Вот DMD чип. У чипа есть резиновые цилиндрики, которые подтягивают чип в определенное положение. Один вот здесь, вот с этой стороны, вот тут на уголочке. Вот он, не теряйте его. И больше нету, все, один только. Вот так выглядит посадочное место DMD чипа. О, видно даже картиночку. Да, линза мутная, сразу видно, что все это дело там внутри покрывается патиной. Не идеальная, скажем так, прозрачность. Вот DMD чип. Резиновая прокладка не позволяет проникать пыли внутрь. Видно даже оставшуюся картинку, последнюю, которая осталась. И вот он весь чип в снегу. Вот он снег. То есть каждая белая точка — это застрявшее микрозеркало в определенном положении. Меняя угол, мы видим и другие точки. То есть все поле DMD чипа самой матрицы зеркальной уничтожено. Модель чипа DLP3310AFQM. На Алике был заказан новый чип. Пришел он в обычном пакете, не в боксе. Сейчас посмотрим, новый ли он или снят с аппарата. Китайцы положили вот такую термопрокладку для этого DMD чипа, но вы ее не применяйте. Она некачественная. Чип грязненький, почистим сейчас. Видна последняя картинка, но битых зеркал вроде не вижу. Сейчас я посмотрю повнимательнее в микроскоп. Опа-на, вон там по краю вроде вижу точки. Да ладно. Че, бэушный чип подсунули? Так, прикольно.
Сейчас сфотографирую через микроскоп. Да, подсунули бэушный чип паразиты. Просто жесть. Вот уроды. Так, сейчас буду писать в Алиэкспресс на возврат. Очень обидно. Вдвойне обидно клиенту, то что он ждал 3 недели. Ой, придется еще ждать от Алиэкспресса возврата. Они денег стоят теперь конских. И это просто жесть. В общем, я открыл спор на Алиэкспрессе. Давайте посмотрим на этот DMD чип, как он будет выглядеть во включенном состоянии. Я сейчас интересный момент заметил, что у меня вот эта резиночка-то вот здесь лежит, а одну резинку я нашел под чипом там, ну как бы на металлическом основании лежала. Вот поэтому я вторую эту резиночку не видел нигде при снятии чипа. Она была под чипом. Это неправильно. Вполне возможно, что старый чип стоял как-то кривовато, и нормального охлаждения именно из-за этой резинки и не было. Нормальный винт кручу в место, которое плохо откручивалось. Так, отлично зашел. А на то место поставлю другой винтик. Ну вот, похож. Попробуем. Все, отлично зашел. Гелидовская термопрокладка. Если на крупный DMD чип нужно вот такой площади термопрокладку, то на этот DMD чип вот столько. Представляете, как ухудшается теплоотвод? То есть вообще очень маленькая площадь теплоотвода. Очень маленькая. Давайте посмотрим, что у нас под радиаторами. Ну, в принципе, прижим был на всех деталях, на всех микросхемах и мосфетах. В принципе, в теории норм. Термопрокладки неплохие, не сикаются, мягкие. Оставим так, как было. Этот радиатор подвижен, значит термопаста здесь в норме, если там применили термопасту на процах. Нет, я вижу в край, что там термопрокладки такие же, как вот здесь. Ну ладно, оставим так. Теперь давайте посмотрим повнимательнее на гнездо. У гнезда пропаивали плюсовую ножку, видимо она моросила. Такое точно надо исправлять. Сначала отпаяю, посмотрю, целая ножка или нет.
Гнездо надо будет менять, потому что у него болезнь подобных гнезд, это обламывается центральная ножка. Этот гвоздик, он обламывается, вот он, его кончик остался. Вот тут он был. Можно, конечно, попробовать припаять сюда провод. Я иногда так делаю. Беру какую-нибудь ножку от какого-нибудь крупного конденсатора и протаскиваю. Если я сейчас не найду гнезда такого же, то, наверное, я также и сделаю. Оставлю это гнездо, но с другой вот этой вот ножкой. Потому что, в принципе, тело этой ножки, оно целое, и сюда можно припаяться очень-очень плотно. Ничего страшного в этом не будет. Очищено посадочное место под гнездо. Отлично. Есть подобное гнездо. Сейчас я покажу, в чем отличие. Во-первых, оно фирменное асусовское, то есть оно с позолоченным центральным контактом, а не просто вот такое а-ля серебряное. Оно имеет фирменные знаки. Вот она, центральная ножка плюсовая, гвоздик этот. Видите, вот он должен быть длиннее, чтобы в отверстие платы входить. Но есть разница. Здесь двумя ножками усаживается гнездо, здесь одной ножкой. Но я сделаю проволочку вокруг этого гнезда, чтобы лучше зафиксировать само гнездо на плате. Ну и припаяю по бокам просто, и все. Это будет гораздо круче. Вот так припаялись ножки с этой стороны. И видим припайку сквозь колодец к ножке слева, центральная ножка, и сквозь колодец справа. Думаю, не буду я припаивать другие отверстия, ну как бы, как хотел, проволочки вокруг гнезда. Смысла нет, потому что при вставке штекера в гнездо упор будет идти на корпус, на вот эти углы задние. То есть у нас гнездо будет упираться в плату. То есть в принципе не должно быть ни отрыва, ничего такого не должно произойти. Ну и давайте включим аппарат. Накинул так чисто для проверки. Не стал ничего пока закручивать. Идеально вошел штекер в гнездо. Вентилятор прокрутился. Включился аппарат. Картинка. И, друзья мои, что-то очень странное. Я не вижу снега. Хотя в микроскопе его видно. Ну может вон проглядывается. Так, если мы уменьшим. Сейчас я попытаюсь показать вам картинку с камеры сверху. И я не вижу реально снега. Ну,
в чем прикол, что это за чудо? Что, обрезанные пиксели? Ну вот, потемнее сделал. Видите, снега нет. Пойду я, знаете, что сделаю? На экран. И уже сфотографирую и сниму видео с экрана. В общем, все вы увидели на экране. Когда большое изображение, я заметил один пиксель на синем фоне, белый, но клиенту это не принципиально, он согласился оставить этот DMD чип. Я что думаю? Скорее всего, поле DMD чипа больше, чем Full HD. Количество точек здесь больше, чем 1920 на 1080. И мы видим Full HD изображение уже кропнутым. Края этого DMD чипа закладываются, видимо, производителем на обрезание софтовым методом для того, чтобы скрыть начало деградации DMD чипа. Потому что все DMD чипы начинают деградировать именно с краев. Вот я думаю, что вот этот чип, проданный этими китайцами, он продался на AliExpress, потому что картинка, в принципе, их устраивала. Там типа один пиксель незаметно, там типа нормально прокатит, и вот типа продадим. По факту же на начало деградации уже у чипа было. То есть он уже был в перегреве в том проекторе, в котором он стоял. И мы сейчас как бы продолжаем использовать бэушный чип, но в принципе с учетом того, что сейчас стоит нормальная термопрокладка, плюс все почищено, все сделано, да, плюс будут рекомендации клиенту. Я думаю, что прогрессировать эта деградация этого чипа не будет. Кстати, можем даже поэкспериментировать. Я попрошу клиента, чтобы он обязательно отписался потом по факту дальнейшего увеличения количества белых точек этого снега, через какое время это произойдет, но с учетом, например, постоянной чистки, да, аппарата, то есть продувки вот этого радиатора раз в месяц, раз в 3 месяца с сжатым воздухом, для того, чтобы там точно не оседала пыль. Грубо говоря, если он будет обслуживать, через сколько пройдут эти деградационные процессы. Потому что если мы отключим все это дело, то мы увидим, что вентилятор вот здесь, вот он сбоку, он закрыт пластиковым вот этим вот корпусом, то есть средней частью этого корпуса. Воздушная вот эта вот как бы конвекция, всасывание, да, воздуха, оно по идее происходит снизу, вот здесь. То есть берется воздух вот с этих боковых частей, вот туда всасывается вниз в вентилятор. И вот здесь тоже вот оно, отверстие. Но так как у нас вот здесь вот крышка вот так идет, вот сюда китайцы положили даже специально какую-то прокладку, которая типа делает конвекцию вот здесь и не позволяет воздуху гулять лишний раз вот тут у DMD чипа, то для меня вообще остается загадкой, как охлаждается DMD чип, каким потоком воздуха. То есть всасывание воздуха происходит сбоку и выкидывание сзади, а вот эта конвекция воздушная, каким образом она происходит? Забором воздуха вот отсюда, как бы с этой части, с задней, и сверху на вентилятор. Но все равно этот тогда поток воздуха не задевает радиатор DMD чипа. Каким образом он охлаждается? Вообще не понимаю. В идеале, конечно, сюда вообще поставить какой-нибудь вентилятор небольшого размера. То есть вот такой вот небольшой. Бывают такие маленькие вентиляторы. Запитать его от 5 вольт с платы. И пусть он, но он будет жужжать. Это будет напрягать при просмотре контента. Ну, такое себе тоже. Ну, в общем, нужно продувать систему охлаждения с сжатым воздухом. И заодно пыль будет сбиваться с радиатора DMD чипа. Попрошу обратную связь от клиента. А пока давайте дальше дособерем аппарат по-нормальному, по-человечески. И завтра отошлю. Подтянул винты радиатора. Тоже обязательно это делайте.
надо смотреть стекло, забыл. Так, и линзочку посмотрю. Заметил очень нехорошую штуку. Я еще смотрел на картинку, когда проверял. Думаю, она такая софтовая. Но думаю, стекло почищу, типа вот это вот. Типа софт уйдет. И на стекле, кстати, видно такая софтовая картиночка, легенькая. Такая, знаете, как за муаром, за каким-то. Как будто за тканью такой легкой. Сейчас я увеличу картинку. И смотрите, что наблюдается. Внутри, там, в линзовой системе, в системе, где пентапризма, зеркала, белесая какая-то патина. Это нехороший признак. Это признак того, что внутри вот этой линзовой системы, то есть у нас, у меня уже есть видео по поводу этого. Вот это у нас линзовый блок объектива, то есть где у нас происходит фокусировка. Здесь же у нас происходит формирование изображения на DMD-чипе, да, со своей пентапризмой. То есть у нас вот здесь такой отражающий такой треугольник. И свет, который от этих светодиодов проходит сквозь специальные фильтры поляризационные, которые отсекают определенные цвета и собираются с помощью линзы Френеля, проходят в эту пентапризму, отражаются и уже сформировавшись на DMD-чипе, попадают, отражаясь в объектив. Грубо говоря, у нас где-то происходит деградация внутри вот этих линз и зеркал. То есть либо у нас уже идет потемнение самих линз после светодиодов, либо линза Френеля уже потемнела, либо какой-то светофильтр зеркальный потемнел. В общем, у нас какая-то деградация идет внутри вот этого линзового блока. Это нехорошо. Это опять к вопросу об охлаждении всего этого дела. Я уже в каком-то видео, сделаю ссылочку. В видео объяснял, чем чреват перегрев маленьких вот этих видеоблоков, линзовых блоков. В общем, все плачевненько. Будем дальше следить за судьбой этого проектора. Посмотрим, что дальше будет. Но я чувствую, что через некоторое время он придет ко мне с неисправностью уже прогоревших частей линзового блока. Обидно, досадно, но будем следить. Может быть, сейчас после профилактики эта проблема не будет усугубляться, но чувствую, что она будет усугубляться за счет того, что на потемнении, на патине собирается тепло этого света, то есть этих светодиодов. И это тепло разогревает эти линзы, либо стекла, и они просто прогорают. Пока соберу. Убрал патину со стекла, оно теперь идеально прозрачное. Там пылинки сейчас уберу. Это гораздо лучше, чем было. При сборке не осталось ни одного лишнего винта. Это показатель того, что вы собрали все правильно. Линзочка чистенькая, пылинок нет, но патину даже отсюда видно внутреннюю. Вот видите, белесость такая. Так, навскидку скажу, что линзовый блок ремонтировать практически нереально. Каким-то чудом мне удалось отремонтировать один аппарат. Видео я потом выложу попозже, или есть оно, я уже не помню. Проще покупать отдельно линзовый блок весь в сборе с системой
светодиодов. То есть не с самими светодиодами, а вот с блоком этим, где светофильтры и зеркала. И все это дело менять. Не положил я вот эту вот прокладку. По сути, она тут как бы и не нужна. То есть здесь расстояние между вот этой пластиковой частью, куда она была приклеена, и стенкой, оно слишком большое. То есть тут по факту эта прокладка никакого действия не несла. Плюс я это специально сделал для того, чтобы была большая конвекция воздуха, потому что здесь у нас отверстие воздухозабора и есть верхняя часть этого воздухозабора. Я надеюсь, что все-таки воздух прогоняется и вниз туда под среднюю часть, и по верху проходит, то есть охлаждая как бы плату. Вопрос только в том, что как он проходит. То есть хватается он здесь сбоку и уходит вот туда, проходя сквозь DMD-чип, охлаждая как бы радиаторы верхней платы. Не знаю я, честно. Ну, наверное, китайцы это все дело продумали. Вполне возможно, что это все правильно. Здесь есть какой-то интересный воздушный карман. Это просто пластиковая какая-то коробочка. Вот тут внутри. Она тоже со своей прокладкой, но я, честно сказать, не знаю, для чего она нужна. То есть тоже для забора воздуха и конвекции под вопросом, потому что она как бы такая закрытого типа. Может, это какая-то акустическая часть. Harman Kardon тоже ведь думали насчет этого звука. Знаете еще, что я подумал? Давайте укрепим гнездо. Возьмем немного клея Кафутера. И промажу заднюю и сбоку части. Сейчас подождем высыхания, я покажу результат и для чего это сделал. После застывания данный клей превращается в очень твердый пластик. Ну, это не пластик в смысле, но такой компаунд. Он очень похож на твердый пластик. Ну, можно сказать, превращается в камушек. И теперь это гнездо будет усилено на отрыв. То есть, когда мы вставляем, оно упирается своими нижними углами в плату. А когда мы вытаскиваем, оно как бы держится за счет этого клея. Ну и, соответственно, центральной ножки припаянной. То есть я не припаял как бы эту часть, да, углы вот эти задние, а приклеил. Так что усилил гнездо. Но здесь защелки сломаны, потому что пытались снизу открывать. Ну вот и все. Этот проектор закончен. Будем следить за его дальнейшей судьбой. Посмотрим, что дальше будет с деградацией линзового блока. Ну и в принципе с деградацией DMD чипа тоже. Многие меня спрашивают, есть ли смысл покупать альтернативу XGIMI в виде китайских проекторов DungBay, OBE или еще каких-либо. Я склоняюсь к тому, что вам нравится, скажем так. Если вы понимаете, что вам нужен некий функционал от проектора, некоторые видят кайф от ненастоящего 4К, пожалуйста, берите. Это смещение Full HD. Своеобразная технология, но переплачивать за нее я бы, наверное, не стал. Лучше взять все-таки XGIMI и правильно за ним следить. Более качественного проектора я пока не знаю. Все проекторы, которые у меня были на ремонтах, они уступали по качеству XGIMI. Это не касается вот таких вот XGIMI маленьких. Ну, вот это средний размер, есть маленькие. Я уже говорил об этом, не буду повторяться. Я говорю о больших проекторах, желательно начиная с H3 версии. H3, H3S. Там очень много разных модификаций. Там потом H5 появился. H5 у меня в руках еще не было.
Вот, но в принципе вот все большие, хорошие, качественные, дорогие XGIMI, они более или менее сносные. Просто за ними надо следить. Все, на этом всем мира, всех благ, пока.